Привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку традиційно для наших вівторків найкращий астролог світу, адже передбачив найточніше події, які відбувалися і ще будуть відбуватися астролог Влад Рос. Вітаю, Владе! Да, дорогі друзі, поэтому підписуйтесь на мой канал. Є такий канал в Ютубі Влад Рос. завжди к вашому слухам. А також. Хто хоче собі поспілкуватися захоче з вами. Нагадаю, що всі контакти Влада Роса є в описі цього відео. Влад охоче йде на зустріч і відповідає всім, хто бажає е, знати дізнатися поради, як краще побудувати своє життя відповідно до от певних зіркових та небесних правил. А ми почнемо. Влада, ну що ж, на цьому тижні Україна чекає делегацію з США. Да. Че будет эта делегация? Еще она принесет для Украины? Ну, я смотрю, очень хорошая ситуация, особенно вблизи королевского градуса 18 февраля, 19, -е, 20. -е. Это что-то будет очень такое измененное, классное, волшебное, то еще до чего не было. И, возможно, прямо в преддверии того, что будет сейсфайр, остановка значит, огня, по крайней мере, не такого широкомасштабного. Як сейчас, а бути просто як ВАТО. Помні ті і прекрасніші времена, з одної сторони, вони не були золотими, але ті кажуться золотими з 2014 по 22 рік. Владе, влада, але ж зараз також говорять і про те, що Україна погоди, погодилася передати США рідкоземельні мінерали як плату за військову допомогу. Чи справді це так? Чи там все ж таки м -м, вирвані ці слова з контексту? Не, ну нужно электорату республиканской партии Дональда Трампа сказать, что на шару денег он теперь никому не дает. этот этот его оппонент был, этот самый Джо Байден все это делал, раздавал все на шару. Вот, и значит, USAID тоже все, везде раздавались деньги, крались. Вот. Поэтому он своему электорату говорит о том, что он открывает ленд супер выгодно, все, все вин вин у всех все прекрасно, биг дил, замечательно. Ну и под это дело я уже услышал буквально этой ночью, он заявил, что это будет 500 миллиардов долларов, полтриллиона долларов. А столько вооружения мы можем получить от Америки. Но это фактически все то, что нам надо, это перекрывает все, что всякие там пятые статьи НАТО, безопасности или еще что-то. Если нам будет предоставлено оружие на 500 миллиардов долларов, мы не только отстоим свою страну, мы еще и Москву захватываем. Так что, дорогие друзья, блестящая идея. Все равно в ближайшее время только целые там, десятилетия должно пройти, чтобы американцы приступили к разработке этих редкоземельных металлов. А это нам сразу поднимет ВВП нашей страны, удвоит, утроят вот ценные бумаги нашей страны, взлетят в гору вверх, но ну, а на данный момент им всего лишь навсего нужен прямо сейчас срочно литий для Илона Маска. Литий – то необходимый инструмент, для которого нужны батареи в айфоны, в, и особенно в машины Тесла значит, Илона Маска. А залежи находится в Курахово, в Покровске, где идет вот сейчас самая обожесточенная борьба, почему все думают за Покровск, самое большое месторождение лития на Донбассе. Ну и, конечно, волноваха. Я думаю, Дональд Трамп захочет, чтобы вот эти все земли Украине вернули. Вот поэтому это очень супер классная сделка, на которую купился Дональд Трамп, подкинул это все Зеленский. Ну и самое главное, гарантия безопасности ⁇ это ракеты на полтора тысячи километров, тамогавки, которые должны у нас присутствовать в количестве не более, не менее 500 тысяч штук. Влади, ну не дивлячись на дуже гарні новини, які ми читаємо у ЗМІ чи не щодня, в тому числі і ураження російських НПЗ. Дуже гарні новини. Впевнена, що будемо вражати не тільки МПЗ, а дуже швидко уразимо і Москву. Але ж, не дивлячись на це, ворог лютує. Ворог зрозумів, що не може залишити нас без світла. Ми вже до цього готові, і тому в ніч на 11 лютого здійснив масовану ворожу атаку на газовидобувні об'єкти. У Полтавской области. Ну, ну как цель... я говорил, мой прогноз был, что самый ужасный момент у нас вблизи 10-11 февраля Сбылось на все сто процентов, дорогие друзья. К сожалению, плохие прогнозы на прошлой передаче с вами я об этом uh -huh. говорили да, сбываются, поэтому подписывайтесь на мой канал и Влад русскую по Вайберу, по Ватсапу заказывайте ваши годовые соляры. Так як ви бачите, це була така разова атака, чи ще будуть подібні атаки, чи досягне ворог своїх цілей? Ну от зараз у них на цій неділі от, епіцентр э, 10, 11, максимум 12 число, там може потім немножко їх попустити. А, а далі вони будуть сильно нас бомбити вблизі третьої годовщини дати, от, це э, одразу після 20 числа, 21, 22. 23 там да, действительно, там тоже будут сложные аспекты у планеты и действительно там не очень хорошая комбинация. Да. Например, 25 февраля Меркурий соединяется с Сатурном. Поэтому 24-е, 25-е, 23-е февраля – это такая самый истребительный, мощный удар по нашей стране может быть произведен. А вы знаете, Влад, вы мне сейчас прогнозировали эти страшные… Удари перед третьою річницею початку повномасштабного, і я от згадала, що чула одного військового експерта, який говорив про те, що дійсно, навіть коли вже укладені якісь мирні договори, да, або вже якісь є домовленості, попередні завжди може найбільший удар прийтися. От піковий удар, найстрашніший удар, дійсно, от перед самими, -самими датами от закінчення. Тож будемо надіятися, що все таки цей сценарій чи не програється або якось відтермінується, тому що ну не хочеться в це вірити, але бачити те саме ну, ну, які... Найбільші жісточені бої були, коли Порошенко підписував документ низьких соглашень з лілі Путіним. Ну тоді ще настоящим путіним, прямо в це час. Прямо саме ужасне відбувалося на Донбасі. Там все горело, все взривалося. Це був найучасний бой. То саме момент, коли Порошенко сидів у Мінській і підписував документи з Путіним, uh, влади, також бачимо зараз, що крім uh, ударах по газовидобувних об'єктах, ворог б'є і по маленьких містах. Бачить, що не може взяти атакувати великі міста, тому завдає ударів по передмістях там великих міст. Ну, яка, яка мета? Ну, от просто кошмарити людей. Ну абсолютно точно, просто бить по, по, по зданиям там где нет, где мало ПВО. Сейчас они вот серьезным образом возьмутся за Купинск. Вот следующая цель уничтожить именно этот город. Вот я прям вижу, что там мало зданий может остаться для нормальной ситуации. Следующее то же самое, они будут геноцидить Константиновку в Донецкой области. Они тоже подбираются уничтожить ее полностью, как это сделали с Мариуполем. То есть у них цель вот это просто все разрушить, чтобы там не было никаких городов, и чтобы они сами устроили там все эти копания, и все это добывали сами они, а не американцы. То есть украсть у нас все редкоземельные металлы. И чем меньше там будут жить э, людей, тем им лучше только. Понимаете, в чем дело? То есть э, прийти, захапать все, сделать санитарную зону, вот эту туалетную, как любит говорить этот Лили Путин. Ну и все. А зачем там содержать какой-то народ на Донбассе? Не зачем. Не для этого Раша туда пришла. Она пришла для того, чтобы уничтожить украинский язык, украинскую сведомость, нация и украинский менталитет. Ну и самое главное, что уничтожить историю Украины, потому что Киев пошел, и Русь пошла именно здесь, с Украиной. Это и есть наша матенька Русь изначально. Да? І ми були руськими, а не російськими, це гречка наратівки фіноукрин, котру украли навіть у нас історію Влада, хочеться поговорити ще про такі гарні новини. Зараз зі всіх зміт трублять про те, що в економіку Росії забивається останній гвіздок в його труну. Чи так це і чого очікувати надалі? яция пплыны на о, покращення ситуації в украине и чь Смієтеся, смеетесь вернее, я смеюсь вы задаете вопрос а я харар всегда можно ответить прям конкретно вот в минуту задания вопроса некие такие символы звезды планеты располагаются и интересный такой значит символ старая женщина наполовину значит покрыта вуалью перед гробом, да, либо мужчина на земле лежит в предсмертной агонии. Точно, экономики Российской Федерации находится в предсмертной агонии. Максимум нормально они могут вести войну, показывают по звездам, даже вот по, по, Харару можно определить, это три месяца. То есть максимум, на что они способны, то есть до мая месяца они могут вести войну все это точно знают, Наибулина или как ее там фамилия, уже давным-давно Лили Путину сказала, денег не будет вообще света, поэтому они идут на эти мирные переговоры, а прикрыться Трампом легче намного, чем ненавистным предыдущим президентом Америки, да, Байденом, поэтому они идут, и они готовы идти на мирные соглашения, либо, по крайней мере, на сейсфайр, І е, прикрашення огня з Украины. Если бы у них не було экономике, война війна би навіть при Дональді Трампі сейчас не закончилась. Ім намного быстрее швидше закінчити цю війну, щоб навіть нам Украина Україна, Україна може выстоять до кінця року, а не максимум до середини. Ну, це те, гарні прогнози. І ще хочеться про хороше. В США хочуть, щоб Європа купувала більше зброї для України. Чи будет этому? Ну, сейчас посмотрим, действительно, есть ли такая возможность. Да, сейчас существуют большие договоренности. Меркурий соединяется с Солнцем в доме коллективного взаимоотношения. Новый Рамштайн, который сейчас пройдет под руководством Британии, создат, создаст именно такие мощные значит, структуры, в том числе и финансовые, что нас будет финансировать именно Европейский Союз. Ну и принято решение ну, в пику Путина, значит, если будут подписаны какие-то соглашения о том, что Украина становится как бы несколько нейтральной, да, то есть, ну, по крайней мере, она не входит в НАТО, но, на, по крайней мере, на ближайшее время, то мгновенно будет принят Европейский Союз, который нас завалит деньгами, буквально за год. О чем мечтал значит, Владимир Зеленский, он может преподнести это как победу. Буквально в течение года, вот сегодня 25-й год, а в 26-м году, где-то к концу 26 -го года, мы будем в Евросоюзе. Понимаете, в чем дело? Это, конечно, будет супер преподнесено и команда Зеленского как громадная победа, чтобы все-таки ему выиграть выборы. Ну и главное условие Москвы, что все побыстрее завершилось, да, это перевыборы Зеленского. Вот, вот, они ненавидят Зеленского. Поэтому, дорогие друзья, подумайте сами, кто лучший президент против Москвы на, на будущих выборах. Поэтому, да, Европа нас будет обеспечивать деньгами, она нас завалит. И у них будет такой же план, как был после опустошения Германии, гитлеровской, да, и полностью будет супер классно поднятая экономика, причем она будет на новых совершенно технологиях, на хай-теке, и всегда можно легко поднять экономику страну, когда все разрушить до основания старой, а на, новом, на новых технологиях подняться. Влади, от мене, знаєте, зараз таке спонтанне питання прийшло, коли ми говорили. Перед цим ми поговорили, що економіці Росії кришка, а економіка України буде підніматися. Ну, це також логічно, тому що будуть роз, будемо розбудовувати. Але ми знаємо, що, наприклад, згадали про ту ж Німеччину, яка 70 років виплачувала репарації, виплати. Чи буде рашка їх виплачувати? Але якщо навіть вона згодиться, то чим вона буде це робити? Ну однозначно 10% з продажу нефті. Кожні 10% з бареля проданої російської нефті будуть уходити на репарацію в Україні? Ну, як кажуть в наших колах, нехай буде так. Влада, дякую вам величезне за те, що ви ходите на зв'язок, ділитеся такими актуальними та влучними прогнозами. Нагадаю нашим підписникам, що в описі цього відео є посилання на Ютуб канал Влада Роса, де він робить ще більш детальні прогнози і дає дуже багато цікавих астрологічних порад. Тож не забудьте підписуватися, вставити подобайку, а також і на каналі Ясно Бачу, і на каналі Влада Роса. Тиснути дзвіночок, щоб не пропускати актуальних прогнозів та бути в курсі всіх подій. Владе, не прощаюся з вами. Кажу вам до зустрічі на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай!